Бесконечно можно смотреть на три вещи: как горит огонь, течет вода или как выдают зарплату. Доброе утро, меня зовут Дмитрий Военков, и в этом сюжете мы поговорим именно об огне, о том, как выбрать камин для своего дома. Камин – это образ тепла и уюта. Для того, чтобы создать натуральный камин у себя дома, вам прежде всего нужен собственный дом. И, безусловно, сложная инженерная система, которая будет позволять отводить отходы горения и как-то распределять избыточное тепло от открытого пламени. И здесь, чтобы наслаждаться видом огня у себя дома, есть другие, более простые способы. Прежде всего, это электрокамин. Он имеет как и плюсы, так и минусы в своих решениях. Плюсы такого решения в том, что он безопасен, может обогревать помещение, а также имеет пульт дистанционного управления, что позволяет им достаточно легко и комфортно управлять. Особенность такого камина – это то, что вам необходимо электричество. Но и основной минус именно этих решений в том, что огонь выглядит ненатурально. Другой вариант, который позволит использовать живое пламя в вашем интерьере, это биокамин. Особенность этого варианта в том, что сюда заливается специальное топливо, которое разжигается и создает эффект открытого пламени. Но и такое решение тоже имеет свои недостатки. Прежде всего, открытое пламя придется оградить от маленьких детей и домашних животных. А также для того, чтобы огонь постоянно горел, необходимо подливать специальное топливо. Его расход примерно будет 1 литр на 3 часа. Простой романтический вечер у вас дома может вылиться в круглую сумму. Именно поэтому мы хотим рассказать о другом интересном решении для новых современных каминов. Электрокамины с эффектом пламени 3D абсолютно безопасны. При этом выглядят максимально реалистично. В этом случае, конечно же, здесь никакого огня нет. Это просто водяной пар, который подсвечивается специальной яркой лампой. Итак, как работает эта уникальная система? Прежде всего, хочу обратить ваше внимание, что в специальный резервуар наливается обычная вода. Дальше этот резервуар подключается к системе запатентованного парогенератора, и после этого включаются лампы с галогеновым светом. Закрыв систему, мы видим оптический эффект, который максимально напоминает натуральный огонь. Сегодня вы узнали о альтернативных вариантах натуральному камину. Какой вариант будет у вас дома, выбор за вами.